Читаем место Священного Писания в <coughs> 9 глава, 10 стих. «Все, что может рука твоя делать, по силам делай, потому что в могиле, куда ты пойдешь, нет ни работы, ни размышления, ни знания, ни мудрости». Слава Богу! Пока мы на земле, то мы же работаем, трудимся, о чем-то думаем, мечтаем, и потому священное Писание говорит, что может рука твоя делать, делай. В одном гимне поется не для неги и покоя, Бог призвал тебя для боя. И это борьба постоянная между плотью и духом. Библия, что живущие по плоти, они угодить Богу. Нет, не могут. Потому задача наша – это в духе пребывать. В слове истины, следуя за Господом. Бог нас спас, и мы благодарны Господу. Бог, мы же хорошие, правда же? Потому и Бог нас и спас. Нет, совсем не так. Библия говорит, не отдел, чтобы никто не хвалился, не отдел. Но почему-то милость Господа обратилась на наши сердца. Почему-то милость Господа призвала нас. И мы откликнулись на Его любовь. И пошли за Господом. Но Бог хочет не только, чтобы мы были спасенные. Поем Солом, тот, кто призван. кто призван спасать, да? Забыл. Но для труда Бог призвал каждого из нас. И Он поставил нас в винограднике своем, а виноградники много дел, много работы. Давайте мы вспомним Матфея, 25 глава, там говорится о таких трех человеках, когда Господин дал им э, таланты. Немного дал, всего-навсего пять. Это много или мало? Немного, пять. А второму дал еще меньше, всего два. Ну а третий получил лишь только один. Но Библия не умалчивает, не говорит, какая была мысль у этого третьего. Может, он рассуждал, ну, ты меня, хозяин, совсем недооценил. Мое умение, мою способность ты совсем так. Но когда мы в конце читаем, стал хозяин требовать отчета, то первый получивший столько же отдал, второй получивший тоже отдал, ну а третий как повел себя? Я знал тебя, потому закопал, зарыл, в платочек завернул, ничего не потерял. Вот твое, на! А ответ что получил? Лукавый, Ленивый раб. Лукавый ленивый раб. Последствия, конечно, были печальные. Что может рука твоя делать? Делай. Потому что каждому из нас Бог дал свои способности. Одному дал, чтобы был евангелистом, мог евангелизировать, проповедовать, возвещать, людей к спасению призывать. Ну а второй не может это делать но Бог может дать ему молитвенное служение, он может молиться за того евангелиста, за проповедника. Кто-то и это не может делать, но может материально помочь. Как-то Виктор Иванович Есениньявич, когда он еще был, говорил слова, что ну, тогда транспорта не так было, как трудно было с транспортом, там Жигули кто-то имел, ну и Говорит, два колеса вы должны для Господа дать. А два колеса для вас. А в Дубасарах был там армян, может, Олег знает его, не знает, там, где возле брата жил, а я и запаску Господу отдам. Потому как важно, чтобы именно мы могли для Господа трудиться. Один человек говорит, копать не могу. Просить, стыжусь, знаю, что сделаю. Вот в этом положении каждый должен найти себя виноградники винограднике Христа, чтобы именно трудиться. В одном гимне поется «Иди, виноградник, о, иди! Много там работы, о, иди! Что стоишь ты праздно, о, иди! Вечер недалеко, о, иди! Ведь хозяин ожидает от, плода, от труда твоего плоды». Потом говорит Виноградар же боится за плохой уход. Неочищенные ветви не приносят плод. Священное Писание говорит, Исаия 42 глава 20 стих, «Ты видел много, но не замечал». Бывает, когда мы видим, но не замечаем. А как важно, чтобы именно заметить, где есть, ну, назовем брешь, закрыть ее, Говорит, был пролом, я искал в Израиле человека, который закрыл бы этот пролом, но не нашел. Поэтому, если ты видишь, что в том труде есть какой-то недостаток или там брешь, закрой ее, подложи свои плечи, поднеси. Если может рука твоя делать, делай. Иезекий говорит, дети мои, не будьте небрежны, но будьте возжигателями курений. Есть такая, назовем, такая категория людей, которых нужно всегда толкать, ну, как те вагоны. А есть категория, которая, ну, как локомотив, за собой увлекает. И как бы хотелось, чтобы многие были теми локомотивами, чтобы они тянули за собою, двигали то. Потому что, если можешь, рука твоя что-то делать, делай. Один пример из Библии – это Есфир, в 4 главе, 13-14 стих говорит, «И сказал Мордохей в ответ Исфире: «Не думай, что ты одна спасешься в доме царском и всех иудеев. Если ты промолчишь в это время, то свобода и избавление придет для иудеев из другого места, а ты и дом отца твоего погибнете». И кто знает, не для такого времени ты и достигла достоинства царского. Эту историю знакомо, читаем из Библии. Народ израильский, когда уклонился от Бога, он был в порабощении, где на носор поработил, убрал все сосуды Дома Божия, что там было. И трудно было народу израильскому, в одном, говорит, на вербах мы повесили арфы свои. Нам говорят, пропойте из них. Ну как же нам петь? Конечно, в плену быть тяжело, нелегко. Но однако же они там находились. Да и угнетали их, не одни, порабощали их. И даже приказ такой издал уничтожить всех иудеев, истребить их. И вот в таком состоянии народ взывает к Господу. И Мардухей говорит, не думай, что ты одна спасешься, а весь Израиль погибнет. Силен Бог спаси, он знает, как спасать, потому что он есть Бог. Пойди к царю, проси милости. И дает ответ. Даже царица не просто попадает к царю. Приказ таков. Если не позван, идешь к царю, Одна участь – это смерть. Как я пойду? Я вот звана много, не звана много дней, но я что-то сделаю. Дает повеление и говорит, пойди, собери всех иудеев, находясь в Сузах, 16 стих, и пустись ради меня, и не ешь и не пейте три дня, ни днем, ни ночью. И я служанками моими буду также пуститься, и потом пойду к царю хотя это против закона. И если погибнуть, погибну. Мужественное решение этой женщины. Хотя она и царица, хотя она и власть имела, но не так-то просто было ей пойти к царю. И вот молитва к Богу. Пост и молитва, она совершает совсем другой. Она располагает сердце царя. И когда царь увидел, что тебе, даже до половины царства – много не надо, просто приди на обед ко мне. А тогда я скажу. И опять царь говорит, если до половины царства я тебе дам, что ты хочешь, царица и свир? Ничего, просто милости, жить хочу. Жизнь подари, потому что нашелся такой человек, который посяг на жизнь моего народа. Как я могу это видеть? Как я могу это терпеть? И Бог совершает совершенно чудесное, слава Богу. Когда человек взывает к Богу, когда человек обращает лицо к небу, когда вопьет и говорит, Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих днем и ночью, хотя и медлит. Может быть, не в тот момент под ее защиту, но Господь защитит своих, аллилуйя. Он даст силу для победы. Но если что может рука твоя делать, делать не останавливайся на достигнутом, но иди вперед. И да поможет нам Господь, чтобы нам в этой винограднике нашего Господа не быть просто ленивым, не быть просто лукавым, но что может рука наша делать, да поможет нам Господь, чтобы это делать.